Я был вынужден сделать это. Вынужден. Сеченов убьет нас всех. Он играет с нами. Он играет с тобой. Но тут, пожалуй, нет его вины. Безумие сильных требует надзора. Мое любимое место в театре. Даже когда прекрасно... Прима не готова. Нужно подтянуть сервоприводы. Она же как желе по сцене растекается. Вызывайте наладчика. Как были звезды капризными, так и остались. Даром, что роботы. Абсолютно невозможно так работать. Настройка и отладка балерин перед выступлением всегда было делом очень сексуальным. Ты так не считаешь?
Жаль, я так не успел побывать на карнавале в Рио-де-Жанейро. Как сказал мой возлюбленный,
Авторизация, майор.
свободных. Началось, а я лишь... Твой стал случайно. Мира. Все зависит от точки зрения, не так ли, Петри? Ты сам решаешь или за тебя решают? Неважно, с какой стороны ты смотришь на вещи. Впрочем, сверху или снизу, слева или справа. Безмозглая собака. Ты все равно не поймешь. Всего лишь хотел быть счастливым со своей женщиной. Ты никогда не был счастливым со своей? Ты не знаешь, что это? Исома, ну тебя это ублюдок не спасет. Потому что... Ну откуда мне знать? Хотя, может, и жаль. Thank you.
невезения в океане есть. Остров невезения в океане есть. Весь покрытый зеленью абсолютно весь. Там живут несчастные люди дикари. На лицо ужасные добрые внутри. На лицо ужасные добрые внутри. Там живут несчастные дикари. Что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила. Видно, в понедельник их мама родила. Что они делают, не идут дела. Крокодил не ловится, не растет кокос. Плачут Богу молятся, не жалея слез. Плачут Богу молятся, не жалея слез. Крокодил не ловится, не растет кокос. Вроде не бездельники и могли бы жить. Им по понедельнике взять и отменить. Им по понедельнике взять и отменить. Вроде не бездельники, не могли бы жить. Как назло на острове нет календаря. Ребята и взрослые пропадают зря. Ребята и взрослые пропадают зря. Но проклятый остров нет календаря. Па-па-па-па-па, как он слышал, ночью зазори. Плачут невезучие люди и гори. И рыдают бедные, и пьют беду. Никакой неведомо, в никаком году. Забыл.